нам что нам ветер, что нам зной, что нам дождик проливной. Смотрите, мы идем гуляем. На улице ветрище. Даже МЧС прислали нам, как сказать... Иди, моя хорошая, иди ко мне. Прислали предупреждение МЧСники, что сильный ветер, что снег мокрый, а мы гуляем. И смотрите, у нас какое соединение хорошее. Не тащи, не тащи. Смотрите, у нас это идет соединение между районами. Видите, как все освещено, красиво, светло, сосны. Это один район, у меня за спиной другой район. И по 3 финансирования вам решать по проекту. Вот такое освещение сделали. То есть прям ходить вообще шикарно. А это вот моя буляха. Маму не оставляет одну, да? Мама, пойдем гулять. Мама! Ты моя красота. Это вам посетив ленту. Машины ездят. Пойдем сюда. На обочину пойдем. Пятница, машины едут. Вовсю. Вот. Да, да, да. Ты красота моя? Ты красота? Садись. И лапу дай. Не хочешь на грязь садиться? Ну ладно. Дома будем тренироваться.